Всем добрый день, высокоуважаемые любители скутер-промо. Ну и сегодня на повестке дня сиденье. Сиденье, помощник мой, как всегда, со мной рядом. Потому как ни один ремонт не обходится без моего помощника. Значит, вот такое сиденье. Не в лучшем состоянии. Нужно вот это все сделать. Вот такие здесь просижено, пропукано. Короче, все это поезжено. Шутка, конечно. Потому как очень многие воспринимают, не могут воспринимать, а даже не то, что воспринимать, понять на самом деле, где же шутка, а где же правда, а где же ложь, потому как не хватает серого вещества в некоторых участках нашего тела. В общем, это нужно сначала все протереть, потому как грязь, она грязь. И будет грязью. В грязи не очень интересно копаться, поэтому нужно все это протереть для начала. Блин, вот здесь такой участок не очень хороший, как его. Прям придется вырезать кусок. Значит, вот это все нужно заделать, заказать чехол или же купить чехол. Ну, в магазинах, как всегда, приходишь, а там уже один ответ. И ходить не хочется по этим магазинам. Иной раз думаешь, придешь, а там опять ничего нет. Что за магазины такие? Магазинов открывают, а деталей нет. Технику продают, а деталей нет. Да вы обеспечьте сначала людей деталями, а потом продавайте технику безмозглые. «21 век». Какой он 21? Может быть, где-то в какой-нибудь Америке, Европе, более всего, наверное, скорее всего, в Японии 21. У нас же до 21 века мы не дойдем, наверное, никогда. Может быть, лет через 500. Так. Значит, вот так, ребята. Сегодня вот такой видос. Как хотите, понимаете, хотите, не понимаете. Каждый же только хочет жить с своей выгодой. Каждый же думает только о своем и о себе. Вот у меня, например, как, например, некоторые выражаются. Вот у меня дети. Такое чувство, как будто у других детей нет. Это я так, к примеру, вам. Значит, вот так, ребята. Всем удачи. Всем удачи, до встречи. Сделаю, покажу, что получилось. И получилось ли вообще.